Поскольку у нас тема «День культуры» в Канаде, поэтому я начну со стихотворения, посвященного Канаде. «Игра судьбы. Я сердце вновь паркую. Звезда надежды надо мной зажглась, предоставляя шанс на жизнь другую, почти не прерывая с прошлым связь. И птицею, давно уже не робкой, теперь лишь оды радости пою. Парковка сердца ведь не остановка, а просто ощущение быть в раю. И больше никогда не видеть ада, а лишь свечение теплых, добрых глаз. Парковку разрешила мне Канада, где есть возможность жить здесь и сейчас.